За ініціативи губернатора Дніпропетровщини Олександра Вілкула буде проведена наймасштабніша в Україні та всій Європі реставрація дерев'яної пам'ятки архітектури 18 століття Свято Троїцького собору у Новомосковську. Остання повна реставрація собору проводилася у 1888 році. Наразі собор перебуває в аварійному стані. Старі колоди не витримують навантаження, три куполи з дев'яти відхилилися від своєї вісі більше ніж на метр. У 2010 році губернатор Олександр Вілкул взяв питання порятунку цього архітектурного шедевру під свій особистий контроль. У 2010-2011 роках з обласного та державного бюджету було виділено більше півтора мільйона гривень на розробку проєкту реставрації та проведення експертизи цього проєкту. У 2012 році на проведення будівельно-монтажних робіт виділено 10 мільйонів гривень. Зокрема, за ініціативи губернатора Олександра Вілкула, 9 мільйонів гривень виділено з державного бюджету, а ще 1 мільйон гривень з міського. Святотроїцький собор на Московській являється унікальним пам'ятником української казацької архітектури. Більше 300 років тому построєн повністю із дерева без єдиного. И уникальность его архитектуры заключается в том, что в нем 9 куполов, но с какой стороны и под каким углом не смотри, всегда будет видно только 8. Уже более трех столетий. Храм хранит в себе казацкую мощь, национальный дух и светлую энергетику наших предков. Еще в 1967 году наш великий земляк Алайс Гончар в своем, в своем романе Собор говорил о необходимости реставрации данного храма. Последняя реставрация его, кстати, была более 120 лет назад, в 1888 году. Храм находится, конечно, в очень сложном состоянии. Три купола наклонилась более чем на метр. Бревна прогнили. Более 300 лет деревянный храм. Два года назад мы поставили перед собой задачу спасти храм. Два года мы занимались с лучшими государственными институтами, сука-реставрацией, делали проект сохранения и проект реставрации храма. Сегодня у нас светлый день, мы переходим к практической части, уже проводим саму реставрацию. Всего реставрация займет... 2-3 года, в зависимости от состояния, когда э, снимут доски. В этом году будут выполнены все работы по сетям, все внешние работы по благоустройству. Будут установлены леса на первые э, три купола, они выровнены, и начнется замена бревен. Также во время работы сетей будут установлены тепловые насосы, которые будут фактически иметь э, функцию микроклимата и зимой, и летом, и держать постоянную температуру, необходимую для сохранения уникального храма. Реставрация будет проводиться полностью близко к оригиналу. Общая стоимость реставрации стоит около 30 миллионов по проекту, 29 с копейками. Бюджет этого года это 10 миллионов гривен, уже полтора миллиона. До этого еще было на проект потрачено. Дальнейшие деньги будут также находиться в бюджете. Реставрацию будут проводить украинские обязательно реставраторы. У нас есть опыт реставрации деревянных храмов больше в Западной Украине. Такие реставрационные компании в основном это люди с Галычины, Львовяне, и они будут работать. Во-первых, хочу всех приветствовать с великим сегодняшним праздником на честь святых первых верховных апостолов Петра и Павла. И один из алтарей Свято-Троицкого кафедрального собора как раз и наименован на честь святых апостолов. Так что у нас сегодня большой праздник, великий праздник. Сегодня собралось множество народа. Но радость усугубляется сегодня тем, что, наверное, уже за бумажными делами пойдет уже обычная физическая работа. Вот это очень радует, конечно же, потому что община прикладывает максимальные усилия для того, чтобы собор находился в належащем порядке. Сегодня внутри собор покрашен на высоту пожарной лестницы, то есть обновлен в белый цвет, вы можете зайти убедиться. На сегодняшний день полностью пошли это облачение новое для священнослужителей. На сегодняшний день мы частично выложили плитку возле собора. И также произвели внутреннюю реставрацию настоятельского дома, поскольку, как я понял, что ранее сказанного, дом настоятельский в план реставрации не входит. Поэтому община сама реставрировала этот дом внутри. Конечно же, самая больная точка в этом вопросе – это исправление деформации собора, деревянной конструкции. Это самая больная точка. Речь идет сегодня, конечно же, о расширении площади, о разбивке клумб, о лавочках и так далее, об закладке значит, нового покрытия на площади. Но самая больная точка – это реставрация куполов. Потому что если мы все сделаем, но если собор будет продолжать находиться в таком состоянии, то, конечно же, это не поможет нам никак. Так что вот самая главная цель – это реставрировать собор. Заменить вот эти бревна, вскрыть обшивку и заменить бревна, которые прогнили, которые деформировались. Вот это самое главное.